самом деле обидно. Ну, обидно. Я помню, как мы первое место зарабатывали. А зачем вам первое место? А ты-то не знаешь, зачем соревнуются? Ну, в цеху это понятно, чтобы производительность повышалась. Ну, а тут к чему все эти хлопоты? Вот если ты стаканчик на место не поставишь, что от этого жизнь изменится? Слушай, Зойк, ведь это Любка специально подстроила. Она узнала, когда к нам новенькую подселят, и в этот момент ее подловила. Ну, представляешь, сейчас, как она там радуется в коридоре, а ты тут бесишься. Ничего я не бешусь. Любка получит свое, новенькая свое. Обе получат. Я таких вот в детстве лупила и плакать не давала. Утром просыпаются все города птичьими песнями. В полдень между ними стучат поезда громко и весело. Ночью между ними звенят провода, и до рассвета между ними звенят провода, и до рассвета слышна лишь тишина. Где-то в тишине над широкой рекой сумерки рыжие дремлет, городок незатейливый мой с белыми крышами. Города и поселки земли, и между ними непростые дороги легли, и наклонились мосты из темноты.